Первая книга Царств, первую главу мы читаем. Первая книга Царств, первая глава. Будем читать с 1 по 20 стихи. С 1 по 20 стихи. Первая глава, с 1 стиха по 20 стихи. Первая книга Царств 1. Был человек из Рамамфаим Цофима с горы Ефремовой, имя ему Елкана, сын Иерахама, сына Илия, сына Тоху, сына Цуфа, Ефрафянин. У него были две жены, имя одной Анна, а имя другой Фенанна. У Фенаны были дети, у Анны же не было детей. И ходил этот человек из города своего в положенные дни поклоняться и приносить жертву Господу Саваофу в Силу. Там были Или и два сына его, Офни и Финиес, священниками Господа. В тот день, когда Элкана приносил жертву, давал Фенане, жене своей и всем сыновьям ее и дочерям ее части. Анне же давал часть особую, ибо любил Анну, хотя Господь заключил чрево ее. Соперница ее сильно огорчала ее, побуждая ее к ропоту на то, что Господь заключил чрево ее. Так бывало каждый год. Когда ходила она в дом Господень, та огорчала ее, а эта плакала и не ела. И сказал ей Елкана, муж ее: «Анна, что ты плачешь? И почему не ешь? И отчего скорбит сердце твое? Не лучше ли я для тебя 10 сыновей?» И встала Анна после того, как они ели и пили в Силоме. Или же священник сидел тогда на седалище у входа в храм Господень. И была она в скорби души, и молилась Господу, и горько плакала. И дала обет, говоря: «Господи Саваоф, если ты презришь на скорбь рабы твоей, и вспомнишь обо мне, и не забудешь рабы твоей, и дашь рабе твоей дитя мужеского пола, то я отдам его Господу на все дни жизни его, и бритва не коснется головы его». Между тем, как она долго молилась пред Господом, Илий смотрел на уста ее. И как Анна говорила в сердце своем, а уста ее только двигались, и не было слышно голоса ее, то Илий счел ее пьяную. И сказал ей Илий: «Доколе ты будешь пьяную? Вытверзись от вина твоего». И отвечала Анна и сказала: «Нет, господин мой, я жена, скорбящая духом. Вина и секера я не пила, но изливаю душу мою пред Господом. Не считай рабы твоей негодною женщиною, ибо от великой печали моей и от скорби моей я говорила доселе». И отвечал Илий и сказал: «Иди с миром, и Бог Израилев исполнит прошение твое, чего ты просила у него». Она же сказала: «Да найдет раба твоя милость в очах твоих». И пошла она в путь свой и ела, и лицо ее не было уже печально, как прежде. И встали они поутру, поклонились пред Господом, и возвратились, и пришли в дом свой в Раму. И познал Элкана Анну, жену свою, и вспомнил о ней Господь. Через несколько времени зачала Анна и родила сына, и дала ему имя Самуил, ибо говорила она: «От Господа я и спросила его». Спасибо, аллилуйя. Может быть великим в этом мире. Есть с Богом, может быть человек, который сначала не жалел себя молитвы. Вы никогда не станете кем-то для Господа, если вы не примете решение стать кем-то, когда никто вас не видит тайно в вашей комнате на вашей колени. Великие люди, великие мужья стали великими, потому что они нашли и открыли себя эту тайну. Что? Прежде чем они могли стать кем-то,
они должны знать, как проводить время в Божьем присутствии. Только Божье присутствие, только время, проведенное в молитве, решает то, что вы имеете. Только время, проведенное с Богом, лично, один на один, решает вашу жизнь, жизнь ваших детей и ваше будущее. Только время, которое вы проводите время, только это время может определить, какой будет ваш род. Счастливый род, богобоязненный род, или хулиганы, или люди, которые ненавидят Бога, или отступники. Если вы хотите быть великим, вы должны прежде всего быть великим в молитве. Если вы с Богом, и вы не знаете тайну молитвы, то вы еще не начали, то вы еще не приняли твердое решение дойти до такое место, где у вас всегда будет постоянно победа. Аллилуйя. Если у вас какая-то горе сегодня, здесь есть женщина, у которой было горе. У нее было горе, над ней издевались как только можно. Вы представляете себе, что она не одна у ее мужа. Две женщины. И притом это рожала, и начала издеваться над ней. Действительно, это нужда. Это огромная нужда. Ей тоже надо было иметь ее дети. Многие люди, когда у них есть нужды, они привыкли идти к людям, к человеку. Эта женщина так не поступала. Она знала, что у нее была нужда, огромная нужда, которую никто не может дать ей, кроме Бога. Она пошла в церковь. Вы знаете, имейте себе одно, что она пошла в церковь не встретиться с священником, не встретиться, не надеяться на пастора. Она пошла в церковь. Встретиться с кем? С кем? С Богом. Когда у тебя есть что-то, когда всякое время, когда ты ходишь на собрание, когда ты ходишь в церковь, если у тебя нужда или нет у тебя нужды, у тебя должно быть одно стремление – встретиться с Богом. Не просто ходить сюда, как традиция. Не просто ходить в церковь, потому что сегодня есть четверг. Не просто ходить в церковь, потому что это воскресенье. Когда ты выходишь из своего дома, выйди с определенным решением. Обязательно встретиться с Богом. Если даже у тебя нет проблем, знай, что когда я пойду в церковь сегодня, до того, как я уйду, я услышу от Него. Я почувствую Его прикосновение. Он дотронется до меня сегодня. И что когда я пойду в церковь, что я увижу Слово Божие, моя вера укрепится. Я еще больше утвержусь в том, то, что касается Божьих дела. И я получу мое чудо от Бога. Будьте настроены таким образом всякое время. Не настройте себя в виде пастора. Не настройте себя в виде проповедника. Настройте себя в виде Иисуса. Ведь эта женщина знала, что ей надо только Иисус. Вам надо только Бог, который делает чудо. И когда у вас нужда, какая бы великая она не была, знаете, что в присутствии Бога живого всякое горе становится равниной. Знаете, что в присутствии живого Бога море открывается и делается дорогой. Эта женщина видела ее нужду. И когда она пришла сюда, она не заметила никого, она упала на колени и начала призывать Господу. И Библия говорит нам здесь, в 12 стихе, между тем, когда она долго молилась перед Господом, Или смотрел, Или это пастор, это церковь, Или смотрел на уста ее. Она долго, вы представляете себе, она
даже для пастора, молилась слишком долго. Для Илия это было слишком долго, и поэтому Илий вынужден уже покинуть свою работу. Он вынужден уже обращать, уйти с людьми, которые с прихожанами, уйти от прихожан. Он вынужден уже уйти с своего офиса и пойти к Богу. Неужели ты еще здесь? Точно, ты только пьяный человек, только ненормальный человек может проводить столько много времени в церкви. Но кто из вас знает, что она не была пьяная? Дорогой, но если у тебя есть муж для сегодня, или может быть не сегодня, если ты очень умеешь одерживать победы над твоими проблемами, над твоими нуждами, если ты очень видишь руку Божию, если ты очень испытываешь Божию за Бога на себя, у тебя есть только один выход. И я тебе говорю, что это выход, это не выход на поражение, это выход на гарантированный успех. Когда ты проходишь время с Богом, ты можешь стоять в присутствии Божьего и договариваться с Ним, решить любые проблемы, любые трудности в Его присутствии. Есть одна фраза, которую я люблю говорить, очень интересная фраза. Если горе стоит перед вами, горе проблемы, горе могут стоять только там, где человек не молился, или там, где человек недостаточно молился. И отсюда она стояла и промолилась. Это проблема. И горе стало равнимое. Горе тает в присутствии Господа. Наша церковь называется слово веры. И очень часто мы говорим о том, что ты просто проси и получишь 5 минут молитвы. Если у тебя есть нужда на самом деле, ты будешь молиться месяцами, ты будешь молиться днями, неделями, ты будешь молиться, пока ответ, только ответ мне нужно. Пока я не получу ответ, я не перестану молиться, только ответ и только ответ. Бог есть богоджунодейственный Бог. Люди, которые Бог использовал, они всегда были людьми, которые знали Господа. Бог взял Моисея и использовал его. И Библия говорит нам, что Моисей стал другим человеком после того, как он зашел на гору Господню. О, аллилуйя! Есть горы, куда можно зайти и встретиться лицо к лицу с Богом. Есть горы, куда ты можешь зайти и равнить свои горы и свои проблемы. Есть горы, куда можно зайти и видеть лицо Бога. Есть горы, куда можно зайти и быть похожим на него, когда ты зайдешь оттуда. Есть горы, куда можно зайти, и когда ты появишься, люди не увидят разницу между собой и Богом. И они скажут, как они говорили во время Моисея, что его лица, что он сияет. Лицо его лица начало сиять. Почему? Потому что он был с Богом. И когда люди увидели его, они уважали его. Они падали перед его лицом, говорили, что твое лицо сияет. Ты как ангел уже. Потому что человек молился. Что тебя мучит сегодня? Стань перед Богом молитвой. Что тебя беспокоит? Стань перед Богом молитвой. Что это за проблема, которая не двинет перед Зерубабелом? Аллилуйя. Молитва есть привилегия верующего. Молитва есть власть верующего. Молитва не просто шепчет некоторые вещи. Два фразы. Устал. Закрой себя где-то. Молись, пока ты не получишь. Молись, пока ты не получишь. Человек не получает, потому что он не просит. Он говорит, вы не получаете, потому что вы не просите. Просите. Я уже просил. Сколько минут ты просил? 2 минуты. Проси 2 месяца. Ты увидишь разницу. Ты не получаешь, потому что ты не получаешь. Ты не просишь. Она говорит, что нет, я получу ответ.
Я получу решение. Я получу чудо. И слава Богу, аминь. От Матфея 7, Библия говорит, что давайте откроем. От Матфея 7 глава. Вы все знаете, что там? Но посмотрим, все равно. 7 стиха. Просите, и дано будет вам. Ищите, и найдете. Стучите, и отворят вам. Есть 3 вещи, которые вы должны заметить себе там. Алло? Есть 3 глубины молитвы, всякой молитвы. Поэтому я говорил, если вы просите что-то, если вы молитесь, вы не получили, это либо потому что вы не молились, или потому что вы недостаточно молились. Там написано, просите, и дано будет вам. Может быть, это называется молитва веры. Ты просто просил, и ты веришь, что у тебя будет. Вот я просил, и я не получил. Господи, почему ты не получил? Почему я не получил? И ты начинаешь жаловаться на Господа. Я просил, я не получил. Ты знаешь, что это еще не наступило время жаловаться на Господа. Есть другой уровень молитвы. Он говорит, что просите, получите, дано будет вам. Ты просил, и ты не получил, но что-то следует в этом стихе. После того, как ты просил, если ты не получил что-то, это значит, тебе надо идти глубже. Когда человек просит, не получает, это значит, есть время, когда нужно начинать искать. Есть разница между просить и искать. Просить это просто прийти и говорить, Господи, дай мне. Ты не получил, но когда ты уже ищешь, ты убираешь всякие преграды своей дороги. Ты ищешь, ты идешь сюда, это все в молитве. Вы здесь? Это все в молитве. Когда ты стоишь перед Богом, есть не только один вид молитвы. Есть не только прощение. Когда ты просишь, ты не получаешь, это сигнал тебе, что тебе надо побольше копать. Молитва, копай глубже, иди на ночную молитву, помоли 6 часов за 2 проблемы. Я тебе скажу, на следующий день ты получишь твое чудо. Если ты не получишь, еще устрой себя дома еще ночную молитву. Помоли еще 6 часов за 2 часов молитву, что за твое чудо. Ты получишь! Аллилуйя! Просите, и дано будет вам. Но я просил, я не получил, начни искать. Именно искать в молитве. Ищи глубже, ищи подальше, ищи, иди дальше. Ты говоришь, я уже 2 недели молюсь, я не получил, я не получил. Значит, еще не все. Ты уже просил, ты уже искал, Библия говорит, что кто ищет, то найдет. Аминь. Эта стадия найдет, это не обязательно, что твой ответ придет физически. Вы поняли меня? Когда ты найдешь, это не значит, что ты уже получил ответ. Может быть, Бог тебе скажет слово. Это то, что ты нашел. Бог может тебе сказать, может быть, ты молишься за спасение твоего сына. Ты молишься, и Бог говорит, что ты не только просил, ты уже начал искать. И Бог тебе просто дал, может быть, действительно, это человек не придет сейчас, Бог тебе дал слово, Он даст слово, чтобы ты не волновался, Он тебе даст либо мир, потому что Бог подтверждает всякое решение своим миром, Библия говорит. Он подтверждает и укрепляет в своем решении миром. Либо Он тебе даст какой мир, что ты уже будешь знать, что Он придет. Это значит, ты нашел. Есть одна женщина, которая просила у меня, молитесь, мы молимся за своего мужа, на каждой домашней группе он не приходит, он даже иногда запрещает меня ходить в церковь. Вы знаете что? Молись 3 дня после за нее. Стой рано утром 6 часов молись за него. 9 часов дня, утром молись за него. Через 3 часа молись. 12 часов дня молись за него. 3 часа дня молись за него. Стучи постоянно.
Если 3 часа ты молился, 6 часов молись, 9 часов ночи молись, 12 часов ночи молись, 3 часа ночи проснулся, молись, 6 часов утра молись, за 3 дня Бог услышит тебя по-любому. Вы знаете, что жена, муж еще не пришел к Богу, но на второй день, по-моему, Бог даже уже Бог не дал ей закончить это пост. Бог показал ей видение. Когда она видела своего мужа, что муж уже пришел, Бог показал будущее. И она видела мужа, что муж уже пришел. Что она делала? Она нашла. Еще муж еще не пришел, но она уже знает, что есть решение. Что Бог услышал. Поэтому молитва есть ответ. Молитва есть решение. Молитва есть чудо от Господа. Аллилуйя. Просите, и дано будет вам. Если ты просишь, ты не получаешь, знай, что наступило время начинать искать. Ищи и найдете. Аллилуйя. Если ты ищешь, и ты не нашел, там еще есть что-то, который следует за этим. Kasabo suku so malama kasonto. Imakosu katonta mala mako sonto roma loko tonto. Imaso to garamu so kasamanta. Tak говорит Дух Божий. Аллилуйя. Ты плакал. О, ты плакал. О, издевал мое лицо. Но я не отвечаю на молитвы, потому что ты плачешь. Я жалею тебя, я люблю тебя, я хочу тебе оказать содействие, но есть условия, говорит Господь, которые тебя необходимо исполнять. Я жалею тебя, я хочу тебе ответить, но есть мое слово, которое утверждено на небесах. О, мое слово утверждено на небесах. Я не могу идти против твоего слова, говорит Дух Божий. Аллилуйя. Ты спроси, как я тебе сказал, сделай то, что я тебе говорю в моем слове. Когда ты поступаешь по слову, я даю просимое. Я даю просимое. Иди в мое слово, послушай со мной, сделай то, что я сказал, и ты увидишь твое чудо. О, и ты поднимешь свои глаза, и ты будешь радоваться. И велика будет твоя радость. И окружающие тебя буду радоваться вместе с тобой, что ты такой человек, как Анна, который просят и получают, который держат за руки Божьи, пока он не даст. Ибо я люблю тех людей, которые не получают нет за ответ. Прими твое чудо на твои колени. Так говорит Божий, Дух Божий. Аллилуйя. О, слава Господу. Аллилуйя. Сама сому, сама хосу касанту. О, масика сама синта ямусонто. О, делайте, говорит Господь. О, делайте. И велика будет радость ваша. Ибо я заинтересован, чтобы радость ваша, о, была исполнена. Я хочу больше, чем вы, говорит Господь, чтобы осуществлять и увидеть вашу радость, чтобы вы радовались во мне и ликовали во мне. Но ищите мое лицо. Аллилуйя. О, аллилуйя. О, аллилуйя. Слава Богу. Шама сунто. О, слава. Аллилуйя. Аллилуйя. О, аллилуйя. От Матфея, 7 глава, 7 стих. Просите, и дано будет вам. Ищите, и найдете. Стучите, и отворят вам. Стучите, и отворят. Может быть, ты уже просил, ты не получил. Может быть, ты уже искал, ты не нашел ответ. Ты знаешь, что надо делать дальше? Да? Начни стучать. Га-га-га-га. Эй, такой стучать. Открой, пожалуйста, от Луки, 18 главу. Шабу хусина ламу сунту рабаку сунту. О, слушайте. О, какой-то сильный дух пророчества здесь. О, сильный дух пророчества. Шама суку саба сугунту. О, слушайте. Откройте ухо ваше. О, ибо истина моя идет.
Чтобы проникать открытого сердца. Так, чтобы имеющие уши могли слышать. Чтобы они могли слышать и исполнять мои слова. Аллилуйя. 18 глава от Луки, 1 стиха 8. Аллилуйя. Такое помазание, пророческое помазание здесь сегодня. Аллилуйя. И я догадываюсь, что то, что Бог хочет делать, Он хочет просто явить свою силу сегодня. Я чувствую, что Бог хочет, чтобы я сказал вам, что вы можете принять ваши чудо сегодня. Вы можете решать эту проблему с Ним. Вы можете просто решить эту проблему с Ним. Вы можете войти в Его присутствие, просто договориться с Ним об этой проблеме вашей. После этой проповеди. Потому что Он говорит, идите и проповедуйте мое слово. А я буду заяться подтверждение этих слов. С 1 стиха по 8 стих. Аллилуйя. Так. Сказал также им притчу о том, что должно всегда молиться и не унываться. И не унывать. Что это значит? Стучать. Второй стих говорит, в одном городе был судья, который Бога не боялся и людей не стыдился. В том же городе была одна вдова, и она приходила к нему, говорила, защити меня от соперника моего. Но он до этого время не хотел. А после сказал сам себе, хотя я и Бога не боюсь, и людей не стыжусь, но как эта вдова не дает мне покоя, защищу ее, чтобы она не приходила больше докучать мне. И сказал Господь, слышите, что говорит судья неправедный? Бог ли не защитит избранных своих, вопиющих к нему день и ночь, хотя и медлит защищать их. Сказываю вам, что подаст им защиту скорее, но Сын Человеческий, пришедший, найдет ли веру на земле. Бог ищет себя людей, которые не сдаются. Бог ищет себя людей, которые не принимают «нет» за ответ. Бог ищет таких людей, которые будут держаться до конца, которые возьмутся за Бога и скажут, о, Господи, делай чудо, или я умру, делай чудо, или я умру, делай чудо, дай мне чудо. Бог говорит, проси, надоедай Бога, надоедай Его, стучите, и я открою вам, стучите. Он говорит, эта вдова, она ходила постоянно, она не сдавалась, аллилуйя. И Бог говорит, что это есть вера. Это есть что? Это есть вера. Есть некоторые из нас, мы говорим, когда ты идешь, просишь постоянно, это значит, ты не веришь. Нет, Иисус говорит, что это есть вера. И Он говорит, когда я приду, найду ли я такую веру на земле или нет? Есть ли у тебя такая вера? Или нет? Которые просят у него день и что? Вот это уже стучат по-настоящему. Не просто искать теперь, а день и ночь. Небо откроется. Аллилуйя. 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 Псалом 22. Библия, давайте откроем. По-моему, по-русски это, наверное, будет 21. Да, 22. Аллилуйя. Господь пастырь мой. Я ни в чем не буду нуждаться. Он покоит меня на слаженные пажите и водит меня к водам тихим. Есть другое место. Если ты знаешь, что Господь есть твоя защита, Господь есть твой пастырь, ты будешь держаться за Него. Только Он. Поэтому не теряй твое время, ищи что-то другое. Ты слушаете сюда? Держи Его. Только Он поможет тебе. Только Он тебе даст ответ. Поэтому захвати за Ним. Библия говорит, откуда придет помощь моя? Помощь моя придет с Бога, который сотворил небо
i zemlю. U тебя нету другого источника. Научись спросить у него. Научись искать у него. Научись стучать к нему. Откуда придет помощь моя? Помощь моя придет от Бога, сотворившего небо и землю. Анна получила помощь или нет? Она получила. Почему? Она проявила настойчивость. Она не сдавалась. Не сдалась. Аллилуйя. Давайте также откроем сегодня Псалом 61. 61 Псалом. Быстренько, я уже иду к концу. Время наше быстро идет. 61 Псалом, 9 стих. Народ, надейтесь на него во всякое время. Изливайте пред ним сердце ваше. Бог нам прибежище. На английском это должно быть 62 Псалом и 9 стих. И 7 стих, по-моему. Да. А в русской Библии это 61 Псалом и 9 стих. Народ, надейтесь на него во всякое время. Изливайте перед ним сердце ваше. Бог наш прибежище. Кто наш прибежище? Кто наш прибежище? Кто наш прибежище? Бог, ты мое прибежище. Я вам скажу, я ваш пастор. Я молюсь за вас так. Но вы должны знать, к кому я обращаюсь. Он мой Бог, он мое прибежище. Я надеюсь на него. Вы надеетесь на него. Мы все держимся за него. Никогда не смотрите за чудо у пастора. Никогда не надейтесь на плоть и кровь. Надейтесь на него. Он есть наша помощь. Библия говорит, изливайте перед ним сердце ваше. Сердце ваше. Сердце ваше. Изливайте. Что она делала? Она стояла там, изливая свое сердце перед Господом. Мама, баша, баба. И Илья пришел, что с тобой? Даже он не мог сказать слово, но она постоянно говорила. И потом он уже сказал, пророчествовал ей, что будет тебя понуждать по молитве твоей. Иди домой. Роль пастора. Ты должен прийти ко мне, после того, как ты уже устоял у Бога, и уже вымолил, или вымолил эту проблему. Тогда, когда ты приходишь к пастору, Бог уже не говорит, когда ты приходишь. Видите? Поэтому я могу стоять здесь без проблем, и Бог уже не обязательно скажет, что у тебя за проблема. Если он тебе самому не ответит дома, то когда ты уже придешь, что у тебя уже будет гарантия, что теперь я уже пойду к пастору. Я сделала свое домашнее задание, теперь я пойду к пастору, и все. Как это было со мной, это будет со мной так же. А пророк сказал, иди домой, будет тебе. И когда ты уже приходишь к пастору, пастор подтверждает, потому что ты уже была или был у Бога. Не знаете разницу? Но есть некоторые из вас, вы даже не хотите молиться вообще. Только буду пастор, сделайте свое домашнее задание. Будьте как Анна. Он есть наше прибежище. Он есть наше прибежище. Ты хочешь, чтобы твои родственники спаслись? Проговори это дело с Иисусом. Я слышал об одной женщине. Она была дома, у нее ребенок, по-моему, 12 лет. И этот ребенок задыхался и умер. Она была одна дома, ночью. Что она делала? Она не вызвала даже скорую помощь. Она взяла, я не говорю, что мы вызови скорую помощь. Вызови скорую помощь, но не надеется на скорую помощь. Надеется на небесную помощь. Аллилуйя.
Короче, она почему-то не вызвала скорую помощь. Она прибежала к соседям, сначала паники, да? Она, наверное, даже вызвала. Но, как, наверное, там скорая помощь у нас тоже, как у вас дома здесь. 2 часа или 3 часа не доедет. Короче, скорая помощь и доехала. И эти родственники, и эти соседи смотрели, человек уже мертвый. Холодно уже мертвый, короче, полностью. Говорю, надо готовиться к погреблению. Говорю, нет, мой сын, я не буду своими руками похоронить своего сына. Я нет. Она взяла ребенка, вошла в свою комнату, закрыла себя там и молилась 2 сутки, не переставая. И на 3-ю ночь ребенок проснулся, он пришел к себе. И говорит, что Бог, потому что Бог любит тех людей, которые не принимают нет за ответ. Бог любит тех людей, которые не получают нет за ответ. Бог таким человеком, который будет верить Бога до конца, потому что все возможно ему. Аллилуйя. До того, как ты тоже будешь молиться сегодня. Аминь? Так вот, ты будешь молиться сегодня. И когда у тебя будет проблема, не важно, кто там, пастор на месте или пастор на месте, Бог всегда на месте. Аллилуйя! Он на месте! Он на месте! Библия говорит, Бог ваш, Он не спит и Он не дремлет. Он даже не то, что не спит, Он даже не дремлет. Он всегда там. Могущий спасать, могущий явление, могущий избавить. 65-й Псалом. 65-й Псалом. 18 стих. 65-18. Если бы я видел беззаконие в сердце моем, то не услышал бы меня Господь. Вы слышите меня? На английском это 66-й Псалом, 18 стих. Если бы я видел беззаконие в сердце моем, то не услышал бы меня Господь. Вы здесь? Вы должны убирать всякое препятствие, когда вы молитесь Богу. Вы должны убрать всякое препятствие, а то вы тратите свое время. Если ты такой наглый, что ты бьешь твою жену, допустим, дьявол тебя побьет здорово. Поэтому убери всякое беззаконие своего сердца. Или может быть ты такая жена, которая дает по щекам своему мужу. То же самое. Такой муж или такая жена, это не новорожденный верующий. Это дикий неверующий. Даже если ты говоришь на иных языках, Бог тебя найдет по-любому. И даже до того, как Бог тебя найдет, дьявол тебя найдет. Ты скажи, что меня этот дьявол меня искусил. Конечно, кого дьявол не искушает. Дьявол тебя искусил, поэтому ты стал как дьявола. Дьявол меня искусил. Вместо чтобы ты гневался на дьявола, ты гневался на твоего брата или сестру, или лидера домашних групп. Я знаю вас, братья. Если я храню беззаконие в сердце мое. На английском это слово, если я храню беззаконие в сердце мое, ты знаешь, что ты неправильно живешь. Но ты приходишь к Богу, как будто ты святой. Он видит все равно. Пастор ничего не видит, слава Богу, ничего не видит, но зато Бог все видит.
Или может быть такой бизнесмен или кто-то, или продавец, который хозяин тебя дает, ты половину в кармане, половину это самое. Ты говоришь, что не работающий должен пропитаться у этого. Ты еще цитируешь Библию. Такие люди не получают чудо. Видите, что эту Анну обижали, правда? Ее вторая жена, она ругала ее, она делала всякие гадости на нее. Но она не держала обиду на нее. Она не хотела хранить беззаконие в своем сердце. Она не делала даже никакой наглость обратно ей. Но она обратилась к кому? Богу. Кто мне скажет, что Бог смотрит? На сердце или на уста? Бог смотрит на сердце. Поэтому прежде всего, когда ты приводишь к Богу, держи добрую совесть. Библия говорит, если мы имеем грехи, или если мы загрешили, что Он верен. И если мы исповедуем наши грехи Ему, Он верен и праведен, простит нам грехи наши и беззаконие наши. Но сегодня мы будем молиться. Что-то произойдет серьезное. Бог изольет ровно благодать на этом месте. Поэтому если у тебя есть нужда, готовься. Потому что мы будем молиться. Это Бог, не Бог. Это Бог есть наш Бог. Он есть прибежище наше. Он есть наша помощь во время нужды. Библия говорит нам, что имя Господа крепкая башня, что праведен входит в него и безопасен. Аллилуйя. Ты уже слышал слово Господа сегодня. Прибежишь ли ты в это прибежище? Имя Господа крепкая башня. Проси, и дано будет тебе. Ищи, и найдешь. Стучи, скроется тебя. Стань на ноги сегодня и прими твое чудо от Господа. Исповедуйся Ему и отдайтесь Ему всякие беззаконные грехи и проси: Иисус, я не возьму нет за ответ.